не видел себя вообще в политике. 2,5 года назад я бросил курить. Я считаю проект «Не сахар» нашей неудачей. Фабрики троллей были тоже, тогда тоже были фабрики троллей. У нас нет алкоголя. Кыргызскоязычная журналистика стала профессиональной очень. Мы не страдаем от этого. Здравствуйте. Сегодня мы пригласили в студию Дмитрия Ложникова, директора телеканала «Апрель». Дмитрий, здравствуйте. Здравствуйте. Спасибо, что пришли к нам в студию, уделили нам время. Вы ранее работали в Русском драмтеатре. Мы знаем, что вы были актером. Потом какое-то время вы совмещали журналистику и актерскую деятельность. Потом все-таки ушли вплотную в журналистику. И хотелось бы узнать, почему. Ну, на самом деле, мне действительно удавалось совмещать это довольно долго, потому что я на телевидении работал выпускающим редактором и ведущим новостей. И я работал неделю через неделю, и получал двойную зарплату, и мне было хорошо. И неделю через неделю я работал в театре, или, как говорят, служил в театре актером. И это продолжалось, наверное, 6 лет, около того, и я довольно много ролей сыграл. И ездил на гастроли за рубеж с нашим театром русским. И это было довольно интересно. Но мне очень нравилась работа журналиста. Она вызывала азарт. Это было очень интересно. Это было всегда не похоже. Каждый день был не похож на другой день. И когда встал момент, когда мне уже нужно было выбирать, я выбрал эту профессию. Момент этот наступил, когда мне предложили стать шеф-редактором службы новостей Пятого канала. И там я уже понимал, что мне придется работать вплотную и работать каждый день с утра до вечера. Ну и мне пришлось сделать этот выбор. Я с большим трудом расстался с театром. Не скучаете сейчас по театру? Скучаю иногда, меня зовут туда, я не теряю связи с театром, я периодически прихожу туда, смотрю на новые постановки и очень радуюсь успехам русского театра в Кыргызстане, потому что последний год это просто что-то невероятное, все очень здорово. И меня очень радует, когда я вижу в инстаграме театра, когда написано билеты, все билеты проданы. Да. Это значит, что люди ходят? Да, это очень здорово. Но, тем не менее, я нисколько не жалею, что я пошел по этому пути и продолжаю идти по нему, и надеюсь, что буду идти дальше. Получается, с 2018 года заработал «Апрель», вы перешли с Пятого канала. Или Пятый канал на Пятом канале я проработал 10 лет, начиная от ведущего, заканчивая шеф-редактором. То есть я был там вторым человеком, вторым лицом на этом канале после гендиректора. И потом мне предложили возглавить, создать новый телеканал, так скажем. На базе существовавшего небольшого телеканала «Онбир» предложили создать новый телеканал. Это сделал Алмазбек Атамбаев, от него поступило это предложение. И мы тогда понимали, что, в общем-то, Пятый канал уже заканчивается. Гендиректор уезжала, и команду нужно было сохранить каким-то образом. И, в общем-то, мы решили, я не знаю, насколько это было правильное или неправильное решение, но мы решили, что мы перейдем на новый канал, на новую платформу и создадим новый канал, который будет не похож на Пятый канал и будет не похож на все остальные телеканалы, которые были в Кыргызстане. Все ребята, которые были на Пятом канале, уже созрели для этого, и все хотели чего-то нового, все хотели реализовать свой накопленный опыт большой и свой творческий потенциал. И на «Апреле» это удалось. Это была такая вспышка в течение года, когда, в общем-то, всем ребятам удалось раскрыться. И для меня это было крайне важно тогда. Для меня это было очень важно, и я очень рад, что тогда это удалось. Несмотря даже на то, что чем это все закончилось там, на 1 апреля. Финансирование полностью на тот момент? Да, финансирование «Апрель» обеспечивал Алмазбек Атамбаев. А там у вас большой был персонал, насколько мне известно? Это был персонал, это было меньше, чем на Пятом канале. Это было около 80 человек в общей сложности. Мы все работали, у нас не было такого понятия, как двойная бухгалтерия или черная бухгалтерия. Мы все работали по белу, мы почти все были в штате, за всех платили налоги. Мы были одним из самых крупных налогоплательщиков на тот момент. То есть мы очень много платили налогов. Вот в нашем секторе есть разговор о том, что Кумтор содержал «Апрель». Это ложь.
Это Ну, ложь. мне То даже есть нечего сколько- добавить, да. Я ничего не знаю об этом. А как происходит вот это вот финансирование? Это были Очень взносы учредителя, официальные взносы учредителя в развитие СО «Апрель ТВ». Это вполне законная как бы операция, которую нередко происходит. То есть мы понимаем, что телеканал в Кыргызстане телеканал это глубоко убыточное производство. И понятно, что нужны финансовые вливания. Он осуществлял эти финансовые вливания. Но никакой связи с Кумтором не было точно. Понятно. А вот в 19, получается, вы запустились в 2018 году, в апреле. В апреле 18-го. Да. И в 2019 году в августе суд наложил арест на апрель, и буквально в вашу редакцию... Вошел спецназ, Да. и в течение 5 или 8 минут нас оттуда вывели, всех ребят. И закрыли двери, опечатали их, и там остался аквариум с рыбками, и Вещи, все личные личные вещи вещи. наших сотрудников. И все это в закрытом состоянии стояло там много месяцев. И я знаю, что вы несколько дней перестали вещать, потому что просто технически это было невозможно, но через какое-то время вы просто вот в соцсети переехали, да? И как Примерно вообще- через несколько недель, наверное, 3-4 недели мы переехали в социальные сети. Мы собрали оборудование, какое могли, то есть там не нужно было много оборудования. И мы поставили себе задачу, что да, раз так получилось, раз нам не дают эфир, раз у нас нет какого-то большого финансирования, значит мы будем работать в социальных сетях. И мы будем делать телевидение в интернете, и мы сделаем интернет популярным. На тот момент у вас социальные сети, вообще телеканалы, они не Они были так были, раскручены. но они не были Да, раскручены. они не были раскручены, и на YouTube мало Ну, то есть на посмотрели. YouTube у нас были просмотры, несколько тысяч каждый выпуск смотрело людей. Потом мы довели это, там, в пик пандемии, один выпуск смотрели там 50 тысяч человек. Это только на YouTube. А в совокупности в Инстаграме, в Фейсбуке один выпуск смотрели не менее 100 тысяч человек в день. Один выпуск. Телеграм у вас, новостей. Одноклассники, Да. я, насколько знаю, все, Да. все работает. Плюс у нас весь контент делается на 2 языках, на государственном и на официальном. Вот у вас до сих пор. 80 человек было, получается, на тот момент, когда вы переехали в социальные сети, вам же тоже нужно было финансирование. Я помню, что вы краудфандинг объявляли, снимали такой маленький домик, Да, где вот в тот момент у вас было финансирование со стороны учредителей? Оно было очень ограниченным, крайне небольшим, да. Но было, То есть да? оно было очень ограниченным. Был краудфандинг, который нам помогал. Была значительная часть, то, что мы зарабатывали сами за счет продакшена. Даже не реклама, а именно продакшн. То есть мы делали какие-то ролики, мы там, ну, в общем, на заказ мы делали видеопродукцию. И это тоже помогало содержать, покрывало там довольно большую долю расходов. И вот кадровый вопрос, как вы решили? Ну, смотрите, 80 человек мы не смогли бы при всем желании Конечно, устроить. да. Но на тот момент уже было меньше, потому что на тот момент уже сократилось финансирование апреля, и уже было не 80 человек, а, наверное, 50. Конечно, мы не смогли взять всех, потому что мы бы их не смогли устроить, и им бы не нашлось дела, потому что очень многие люди занимаются чисто техническими вопросами, то есть на телеканале. Там была утренняя редакция, которую мы не смогли содержать. То есть остались только новостники, осталось поначалу около 20 человек. Но остальные, насколько я знаю, не было проблемы трудоустроиться. То есть, насколько Они я ушли в знаю, другие все ребята, редакции, да? они были трудоустроены, да. И кого-то мы помогали тоже трудоустроить, то есть мы этим вопросом тоже занимались, чтобы, ну, все как бы получили, ну, хоть что-то, да. Сколько времени у вас ушло на то, чтобы поставить на рельсы вот Довольно редакцию, довольно быстро, 2 месяца, наверное, не больше. В течение 2 месяцев запустили. Но мы и сам апрель запустили в течение 3 месяцев. Это очень быстро. То есть там с нуля полностью, вот весь телеканал с нуля, абсолютно новый телеканал. Это было очень быстро. И как долго продолжалось вот это частичное финансирование экс-президента? Ну, это, наверное, год продолжалось. Если это 19-й, то до 20 до То есть пандемии, там еще нужно понимать, что была пандемия, очень тяжелое было время для всех. Да. В том числе там для наших учредителей это было очень тяжелое время.
Но и мы понимали, что мы не хотим быть ангажированными. То есть мы понимали, что это достаточно... И это было обоюдное понимание, как со стороны нас, так и со стороны учредителя, в общем-то. То есть там не было такого, что нас там держали, да, что вы там должны оставаться при нас и прочее. В общем-то, в редакционную политику? Никогда не вмешивался Атамбаев и там его семья. То есть мы освещали какие-то там события, связанные с партией социал-демократы. Да, мы освещали события, связанные с суд Атамбаева. Но его освещали и остальные тоже, потому что это было событие, Новость. которое было протянуто во времени, и это было резонансно, это было актуально. Всегда. И Атамбаев всегда что-то говорил на суде, и все СМИ хотели это освещать. То есть можно сказать, что с 2020 года вы практически не зависите от экс-президента. Я правильно понимаю? Наверное, с начала 2022 года начался этот процесс. И к лету 2022 года мы уже опубликовали свою новую редакционную политику, в которой мы подчеркнули одним из пунктов, что мы не ангажированы и мы не связаны с кем-либо из политиков в Кыргызстане. Еще раз подчеркну, это было обоюдное, то есть и Атамбаев, и его как бы окружение, мы изначально говорили о том, что когда-то этот канал будет независимым, и когда-то этим каналом будет управлять коллектив. В какой форме это планировалось сделать, как бы мы еще тогда не понимали. Ну, вот жизнь сама к этому подвела. Вы в одном из интервью, когда еще «Апрель» выходил в ТВ-формате, сказали, что задача «Апреля» — заниматься развитием страны, а не отстаиванием чьих-то интересов. Это ваша цитата прямая. Но в апреле 2019 года прошел очередной съезд СДПК, и на этом съезде вы были избраны членом Политсовета. И насколько тогда редакция справлялась с той задачей, которую вы заявляете, если директор является членом Политсовета? Наверное, это было мое желание, не мое желание попасть в политику, потому что я, честно говоря, не понимал, чем я буду заниматься в политике и не видел себя вообще в политике. Это было желание поддержать человека Атамбаева тогда. И это была ошибка, я это понимаю Сейчас. и признаю, да, что это была ошибка с моей стороны, и мне не нужно было так делать. Но это было сделано. Никакого влияния на редакцию это не оказало, то есть это совершенно никак не влияло. Ничего в моей жизни не изменилось от того, что я стал членом Политсовета, кроме того, что я стал ходить на заседания Политсовета и пару раз там посидел на самом деле. То есть ни финансового, Ничего никакого не интереса? было, никакого интереса не было, никаких обещаний, там, мандата мне не было. Финансирование мое заключалось в том, что я получал зарплату как директор на апреле, ту же самую, которая была до этого. Вот, ничего больше. То есть это чисто человеческое Это желание было человеческое желание поддержать, поддержать, потому что давление тогда шло со всех сторон. В чем-то оно, наверное, было оправдано, но реально на него ополчились все тогда. Мне не нужно было этого делать на самом деле. И я должен был его поддерживать другими способами, наверное. Ну что сделано, то сделано. И сейчас, получается, «Апрель» существует за счет продакшена? За счет продакшена, за счет грантовых средств. Грантовых средств. Да. Вы можете сказать, сколько у вас проектов сейчас? У нас несколько проектов, они сменяют друг друга. То есть как один проект основной, да, который мы реализуем. Это вот наши новости, не новости. И проекты, в которых мы участвуем, это и Чикит Медиа, это и ТРАК, да, мы сейчас опять стали участниками ТРАКа, проекта по расследовательской журналистике. И это еще какие-то проекты мелкие, которые мы периодически мы включаемся. Да. Вас, да? Я знаю, что вы еще по совместительству являетесь продюсером Арча Медиа телеканала. Телеканала Next TV. Телеканала Next TV, и да. онлайн-редакции Арча Медиа. Да, и как вам удается совмещать две редакции одновременно? То есть, понятное дело, что это планерки, это поставить задачу редакции, контроль, не знаю, проектная часть, фандрайзинг тот же самый, потом
контент-план составлять? Это же двойная нагрузка или нет? Или 2,5 года назад я бросил курить. Я очень много курил. Ага. Во мне освободилось столько энергии после этого. А по времени? И мне нужно было эту энергию куда-то реализовывать. И я ее сейчас реализую. Да, я руковожу 2 редакциями. Это не так, это не выглядит так, как это выглядело раньше, там, допустим, на 5 канале или на Апреле в самом начале, когда каждое утро проводилась планерка, когда там на планерке 20 или 30 человек, надо каждому раздать задание. Сейчас это по-другому. Во-первых, редакции маленькие, они компактные, они миниатюрные. И там, и там. Во-вторых, не нужно эфир с утра до вечера. Да, коэффициент полезного действия этих редакций, этих сотрудников гораздо выше сейчас, чем тогда. Нет, мне нужно заполнять эфирное время телеканала Next TV, и нужно об этом думать. Но на самом деле сейчас очень много у нас партнеров, с которыми мы сотрудничаем, очень много редакций, которые производят видеоконтент для YouTube, для Инстаграма, Фейсбука, и этим редакциям нужен телеэфир. Мы этот телеэфир даем этим редакциям на Next TV. Плюс еще Next FM есть радио. Плюс есть радио Next FM, где мы размещаем подкасты, где вещает Азатык на кыргызском языке, где довольно много разговорных программ, где наш контент тоже Арчамедиа звучит. На телеканале Next TV выходят выпуски апреля, не новости, не Джанелык. Такой кросс-постинг. То есть, да, то есть апрель снова вышел в эфир уже давно. И можно смотреть по телевизору выпуски апреля. И наши интервью, которые мы берем на апреле. Сейчас это выглядит по-другому. И сейчас мне не нужно быть... Пандемия нас многому научила на самом деле. Научила работать удаленно, научила чувствовать друг друга издалека, на расстоянии. Ресурсы рационально использовать. Да, более рационально использовать ресурсы, собственное время, не тратить время на лишние какие-то поездки куда-то, когда можно решить то же самое, те же самые вопросы можно решить удаленно. И сейчас мир поменялся, и работа редакции поменялась. И, в принципе, это можно успевать. И у меня такой подход к делу, что когда люди творческие, им не нужно мешать работать. Они знают, что делать. И их не нужно... Иногда нужно пинать, но нет, не этих людей. Им не нужно мешать, во-первых. Во-вторых, им нужно помогать. Им нужно создавать условия для работы, чтобы у них был кофе, чтобы у них был чай, там, я не знаю, туалетная бумага в туалете и так далее, чтобы у них были условия. Я вот как раз хотела по поводу кадровой политики спросить. У многих медиа-менеджеров вот это вот боль, мне кажется, да, найти таких кадров, которые будут сами заинтересованы производить контент, сами будут дисциплинированы. Конечно, сложно. Тем более, что у нас не такие большие зарплаты. У нас небольшие зарплаты на апреле и на Арчамедиа. И когда люди уходят на более высокооплачиваемую работу... Мы потеряли многих сотрудников, которые ушли на Азатык. В общем-то, там в настоящее время Азатык, там работают 5 канал и Апрель, значительная часть коллектива, именно журналистов. Но, тем не менее, эту проблему нужно решать, и кадры нужно воспитывать, их нужно учить, нужно брать молодых ребят, работать с ними работать не так просто, как было раньше, потому что люди меняются, и сейчас новое поколение, оно другое, к нему нужен другой подход, и это сложно понять, как именно нужно работать с молодыми людьми, потому что их мотивирует что-то другое. В общем-то, мы воспитываем сейчас молодых ребят, которые очень классные. У вас стажируются, да? Они стажируются, и они уже получают зарплату. Они уже работают, они еще студенты, они еще учатся в университете, но уже работают у нас и уже получают зарплату. Не такую большую, но, тем не менее, она есть. И мы их учим и готовим из них будущих звезд, надеюсь. По поводу звезд хотела спросить. Мне кажется, вот нынешний депутат Эрулан Кукулов был блогером и вел свой YouTube-канал. И именно вот апрель дал ему площадку. Да. Эрулан Кукулов стал известен на апреле. Да, как это сотрудничество? Мы сформировали на апреле формат «Не сахара». Мы хотели другое. Сразу скажу, что изначально мы видели другое. Эрулан Кукулов сложный человек.
Как творческий человек он сложный, с ним было сложно работать, и иногда с ним удавалось работать только мне. Были такие моменты. Но, тем не менее, мы находили какой-то консенсус, приходили к согласию, и проект жил, проект работал. Но все равно мы хотели немножко другого. Мы хотели, чтобы это было сотрудничество с госорганами, во-первых, чтобы этот проект меньше хайповал и больше давал результата. Чтобы это не были точечные проверки и точечные выявления каких-то просроченных товаров где-то, чтобы это была системная работа над ошибками, чтобы если бы мы находили где-то какой-то недостаток в одном магазине, чтобы этот недостаток исправлялся во всех остальных магазинах. Но я помню, что он писал какие-то заявления в санэпидемстанцию, он пытался вот как-то ситуацию... Да, очень сложно было наладить сотрудничество с госорганами, с госструктурами, потому что у них другая система, и им тоже сложно было в этом плане, потому что у них другая система, у них очень много бюрократии, у них очень много волокиты, и, наверное, в их системе это в чем-то оправдано, но мы так не могли, и нам было сложно, конечно. Поэтому я считаю проект «Не сахар» нашей неудачей. Но при этом проект «Не сахар» приносил вам очень хорошие просмотры. Да. На YouTube, по крайней мере. Проект «Не сахар» не решает проблем. Основную цель. Ту цель, которую мы ставили, ту проблему, которую мы хотели решить, мы не решили этим проектом. Но это известный популярный проект. А что сейчас мешает реализовать именно в таком формате, в котором вы изначально хотели, именно на апреле или на Арчимедиа? Концептуально решить? Сейчас уже много барьеров психологических, уже не хочется. Потому что я понимаю, чем дольше я думал об этом, тем больше я видел проблем в этом, сложностей в этом. И чтобы это реализовать, нужно заниматься, в общем, только этим. Ресурсов. А у меня очень много других задач, да. Ресурсов не хватает, получается, да? Промо-ролик апреля, где ваш коллектив, вы сравниваете коллектив с экипажем самолета, и это очень круто на самом деле, мне кажется. Как эта идея зародилась, эта забота, о своей аудитории? Да, там очень теплые, трогательные моменты были, конечно, в этом ролике. И это идея и реализация нашего режиссера Тимура Бурабаева, который предложил эту идею. Нужно было снять промо-ролик, он несколько дней ходил, думал, потом пришел, сказал, вот такая есть идея. Я сразу поддержал, мы начали искать самолет. В аэропорту я еще раз напомню, мы об этом писали, что стоимость этого ролика, по-моему, 30-40 сэндвичей, которые мы купили, чтобы во время перерыва на съемках покормить ребят. Я утрирую, конечно, то есть какие-то еще были сопутствующие расходы, там транспорт, что-то еще. Мы договорились за бесплатно, без какой-либо рекламы. Один из наших сотрудников договорился с авиакомпанией, у которой был самолет. Нам дали этот Боинг. Одежда. Мы приехали, мы нашли одежду, наши ребята нашли одежду. То есть где-то кому-то звонили знакомым, собирали. Нам не дали вот так готовое, то есть мы это собирали. Договорились с аэропортом Манас. В один прекрасный день на автобусе приехали туда, вышли, прошли через пункт пропуска, нас провели на посадочную полосу, и там начали снимать. Несколько часов снимали, и самолет работал, он еще гудел, то есть они еще топливо сожгли для нас. Как аудитория отреагировала на этот промо-ролик? Как она воспринимала? По-разному было. Конечно, в значительной части аудитории это понравилось, это было круто, это было очень красиво, это было трогательно, как я еще раз повторю, когда там наша ведущая Айдай Самиева там накрывала пледом эту девочку, дочку одной из наших сотрудниц, Юли Кулешовой. И это действительно было трогательно. Азартное, бодрое, веселое легкомыслие, а глубина не востребована. Так вы характеризовали кыргызскую журналистику еще в 2018 году. Прошло 5 лет. Что изменилось? И изменилось ли? Изменилось, да, изменилось. Появилась глубина.
Я думаю, что вот эти мои слова, в общем-то, понимали все, и как бы многие так думали. А журналистика тогда была новостная в основном, по большей части. То есть гнались за новостями, гнались за какими-то заголовками, острыми, Хайповали, да? каким-то хайпом, да, побыстрее публиковать что-то. А сейчас картина другая. Сейчас в тренде расследование, например. Это, конечно, уже глубина. Это уже та глубина, которой тогда не было. Но не настолько, может быть, да, возможно, была, но не настолько. Не настолько, да. То есть, конечно, занимались расследованиями, были редакции, которые это делали. Сейчас это делают гораздо больше, гораздо круче, качественнее, интереснее. И сейчас аудитория ждет эти расследования. Аудитория подписана на наших расследователей и все время следит, да, когда у кого-то появляется, сразу смотрит. Я же вижу, как смотрят, какие просмотры набирают расследования. Это очень хорошо чувствуется. И кыргызскоязычная журналистика, уровень... Кыргызскоязычная журналистика стала профессиональной очень, крайне профессиональной. Ну, во всяком случае, по сравнению с тем временем, да, когда кыргызскоязычная журналистика ассоциировалась с желтыми газетами только, это, наверное, был там 15-й год, 16-й год, тогда еще это все было. Был такой большой разрыв, да? И был очень большой разрыв, да. Сейчас? Сейчас русскоязычная журналистика может учиться у кыргызскоязычной журналистики. Появились очень крутые издания. И фактчекеры, и расследователи. И медиакритика? И медиакритика появилась, которой не было, и которая очень важна. Как раз таки для того, чтобы появилась глубина, было меньше хайпа, а больше по делу, да, чего-то. Самоанализ такой, да? У вас недавно вышло интервью, текстовая версия. Вы сказали, что это первое мое интервью на кыргызском. Это была шутка, конечно, да, его просто перевели. Конечно. Это было про российскую пропаганду. Вы сообщили, что мы не успеваем развенчивать, да, вот, вообще бороться с российской пропагандой. Вот как, ну, я бы отметила еще и государственную пропаганду, да, то есть... Ну, там был вопрос конкретный, наверное, поэтому я так и ответил. Конечно, мы не успеваем, и плюс еще у нас есть государственная пропаганда, которую тоже мы не успеваем развенчивать. У нас не хватает ресурсов. Да, то, что мы этим занимаемся, то, что мы начали это делать и стараемся делать активно, это очень важно. И мы находим отклик у аудитории, аудитория начинает мыслить более критично, надеюсь, что начинает задумываться о чем-то, но тем не менее это очень сложно, когда идет такой поток пропаганды. Со всех, причем такая заскорлузлая пропаганда, тяжелая очень, глупая, нелепая. И чем глупее и нелепее, тем люди больше верят и больше поддаются ей. Время постепенно ставит какие-то вещи на свои места. Многие люди, которые в самом начале войны в Украине слепо верили, сейчас уже не так, да, слепо верят. Сейчас уже осознают последствия тяжелейшие. Многие люди, к счастью, раскрывают глаза, да, открывают уши, открывают сердце свое и начинают критически осмысливать и как бы взвешивать информацию. То есть вы наблюдаете рост, повышение уровня критического мышления? Надеюсь, что да, надеюсь, что я не ошибаюсь, да, в своих наблюдениях. Но противостоять очень сложно. Вы знаете, это же в каждом человеке, тем более вот мы люди, которые родились в Советском Союзе и носили в свое время пионерский галстук, нас же с детства ковали в этом духе, да, пионер всегда готов. И мне было самому очень тяжело внутри себя менять это мышление, проводить внутри себя вот эту деколонизацию, избавляться от каких-то вот этих стереотипов советских, которые на меня вот так накладывались. Это очень сильно шло после начала войны, конечно, но до этого это тоже этот процесс шел, и он идет тяжело. То есть для меня на какие-то вещи взглянуть по-другому очень тяжело бывает. То есть оно настолько привычно, а потом ты в какой-то момент смотришь на это по-другому и понимаешь, блин, да это же насколько сильно я заблуждался, да? И насколько сильно я в это верил.
То есть я человек, у которого есть критическое мышление, и мне так тяжело. А насколько тяжело людям, которые там, не являются профессионалами, для которых это не является профессией, которые вообще в других сферах работают, насколько им тяжело, да, избавляться от этих вещей. Тем более они не погружены в контекст. И Да, совершенно, да. То есть они выхватывают в информационном потоке вот то, что на них упадет, они там подхватывают, что не упало, то не подхватили. Им гораздо вообще сложнее. тяжело, да. Да? Вы можете рассказать, в чем отличие от информационной политики экс-президента Атамбаева и нынешнего? Вот есть какие-то принципиальные отличия, да? либо плюсы и минусы обозначить? Это определяется же не только там, командой, да, или стилем управления, это еще определяется той же Конституцией, которая другая, да, сейчас. Конституция, которая дает ему очень много полномочий. От этого очень многое зависит. То есть сейчас гораздо проще работать, я думаю, информационной службе. То есть им не нужно обходить какие-то острые углы. Поэтому сейчас это все более прямолинейно валится на нас, более беззастенчиво. То есть тогда стеснялись каких-то вещей, но все равно делали. Но стеснялись. Как-то делали более хитро, так скажем. Да? Более тонко? Более тонко делали. Сейчас это делается уже напрямую, в лоб и беззастенчиво. Поэтому это, конечно, неприятно, это плохо. Фабрики троллей были тогда тоже были фабрики троллей, но опять же они работали по-другому, и там работали более интеллигентные люди, что ли. Я даже знаю там некоторых из них, да, кто работал тогда. При Атамбаеве? При Атамбаеве в фабрике троллей. Но она была небольшая, не по сравнению с нынешней. Это была не фабрика, а так швейный цех небольшой, да. А сейчас фабрика, да. Сейчас большая фабрика. Да. Мы это видим, сколько комментариев пишут, да, под каждым видео. Вы замечаете, что вот как только выпускается такой контент, который не очень понравится, допустим, той же информационной политике, изначально идут комментарии от реальных пользователей. Да. Потом через некоторое время... эту ссылку кидают в группу, где сидит фабрика троллей, и там идет волна сплошным потоком этих негативных, однотипных комментариев, написанных по определенной методичке. Вы это тоже замечаете, да? Да. То есть я вижу этот момент, когда вот я понимаю, вот с этого момента эта ссылка на этот материал в Ютубе оказалась скинута в чат, в общий чат этой фабрики Команда троллей. пошла, да? Команда пошла, и там написали: давайте, мочите, пишите комменты. Я знаю, как это делается. Мало комментов, накидывайте еще, да. Иногда пишут более подробную инструкцию. Напишите вот это, вот такие тезисы. И каждый начинает писать свой тезис. И прям видно, можно, прочитав комментарий, реконструировать обратно ту методичку, которую они получили. Да. А было бы здорово, если бы рядовые пользователи тоже, да, обращали на это внимание. Надо то есть учить. какой нарратив идет в начале и в какой нарратив идет спустя некоторое время, да. То есть это достаточно понятно, да? Иногда я вижу, как сыпется поток жалоб на наши видео, когда кривая роста просмотров сначала идет вот так, а потом она резко ложится на плато и становится ровной. То есть массовые жалобы. Да, которые ограничивают распространение этого видео. Но верификация помогает, допустим, в Фейсбуке у вас есть верификация, да? Не везде, не на всех страницах, да. Но я слышала, чем больше аудитория, тем меньше на жалобы реагируют. То есть, если много подписчиков. То есть мы от этого сильно не страдаем. Да, некоторые видео там падают в просмотрах, потом мы наверстываем, набираем. То есть мы не страдаем от этого. Я этот вопрос стараюсь задавать всем своим респондентам, журналистам. Для вас журналистика — это что? Что для вас журналистика? Да, это такое классное хобби, за которое я получаю еще и зарплату. То есть это все-таки хобби, а не профессия? Это хобби, которое становится профессией. Но изначально это было хобби. Это было занятие, которое мне нравилось, которое мне хотелось сделать.
Ну да, сейчас это становится уже профессией. И каждый день нужно доказывать, как вы сказали. Каждый да, день в нужно одном доказывать, случае. однозначно, да, да, однозначно есть, нужно да. доказывать, и не только окружающим, но и самому себе нужно доказывать. И каждый день нужно заставлять себя что-то делать. Ну как заставлять? То есть все время есть сложности какие-то, через которые приходится преодолевать. Иногда это тяжело. Но хобби тоже должно быть тяжелым, чтобы потом получать удовольствие от этого хобби. Потому что когда ты преодолеваешь какое-то препятствие, а потом к тебе приходит удовольствие, радость. Да, ты это сделал, ты это преодолел, победил, все отлично. Как тяжело делать расследование. Это же жутко тяжело, когда ты начинаешь делать, вроде бы сначала получается, потом ничего не получается, потом у тебя ничего не сходится, потом ты бросаешь это все, занимаешься чем-то другим, прокрастинируешь, и у тебя это все время сидит в голове вот эта Надо мысль, бы что сделать. надо делать, давай, включись, давай, переключись, вернись, надо делать. Вот. Потом ты занимаешься там, спортом, бегаешь. Меня этому научил расследователь из Молдовы Владимир Тхорик, что надо бегать, бегай. Когда бегаешь, приходят мысли. И это какие-то правда? новые. Это Да, это действительно правда. так, да? Я не бегаю, я занимаюсь йогой, у меня там, бег противопоказан, но я занимаюсь йогой, я хожу в спортзал. Когда я поднимаю какие-то гантели, там что-то еще на тренажерах, мне приходят какие-то мысли. Идеи, да. Я знаю, что вы сотрудников тоже поощряете абонементом в Да, спортзал, у да? нас на апреле... Это работает? На апреле это плохо работает. Почему? Потому что они не ходят. Ну, кто-то ходит, кто-то нет, не все. Вот. Но на апреле, да, сотрудники могут ходить в спортзал, и мы оплачиваем это. Спортзал рядом? То есть, Нет, либо... они выбирают любой спортзал. они сами выбирают? Ну, там в пределах разумного стоимость, что это не какой-то очень супер крутой, дорогой спортзал. Как ваша команда справляется вообще с эмоциональным выгоранием, если они не ходят в спортзал? У вас есть какие-то тимбилдинги? Нет, медитацию нет. делаете? Не знаю, как справляемся, по-разному все время. У нас нет алкоголя. По-моему, никто у нас этим не злоупотребляет сейчас. Курение? Курение, люди курят, но я думаю, что не все, во-первых. Во-вторых, я надеюсь, что мой пример для многих, хотя бы не закурят, да. Потому что я очень много курил, потом бросил. Еще раз повторю, высвободилось столько энергии, что мне теперь приходится ее тратить на 3 работах. Вот. 3-я работа это? Мы говорим марча-апрель, а 3-я работа это что? Я генпродюсер, я еще и директор, да, то есть я занимаюсь не только творческими, да, я еще занимаюсь административными вопросами, еще расследование делаю, заканчиваю. Спасибо вам большое за то, что уделили время. У нас в студии был Дмитрий Ложников, директор телеканала «Апрель», также продюсер Арчамедиа, расследователь, журналист. Ой, так приятно. Всего доброго. Спасибо.